Всем привет, с вами я, Аркзер14, и сегодня я буду проверять одну новость. Люди говорят то, что если почистить зубы и выпить апельсиновый сок, то он будет очень противный на вкус. Я собираюсь почистить зубы и выпить 1,5-литровую коробку сока. Я начинаю. Вот. Сейчас. Я почистил зубы. И сейчас я открываю коробку сока. Все, я начинаю. Мама, тихо! Сори за посторонние звуки, это просто моя мама скандалит. Ой, как плохо уже. Все, всем удачи, всем пока. Не делайте, пожалуйста, так, это ужасно. Ой, мне что-то плохо. Ну ладно. Всем удачи. Всем пока. Все.